Полезное видео для тех, кто летит транзитом через Куала-Лумпур. Попадая в зону транзита, вы можете воспользоваться всеми благостями этой зоны. Это и кафе, рестораны, как сетевые, так и эксклюзивные, различные магазины в duty free. Но перед выходом в гейт у вас будет еще один досмотр, очень тщательный досмотр, и после этого в зоне вылета практически не будет магазинов и кафе. Учтите это, пожалуйста, и до новых встреч!